Приветствую, друзья! Меня зовут Тимур Валитов, и вы на канале Валитов ТВ. После нашего последнего выпуска, а это документальный фильм о баймакских событиях, в интернет-пространстве было множество бурных реакций и различных обсуждений. Думаю, что, возможно, об этом всем в будущем поговорим в отдельном выпуске. А сегодня, в преддверии приближающегося Дня защитника Отечества, мы хотим поговорить о наших героях. Тысячи наших земляков сейчас достойно выполняют свой долг в зоне специальной военной операции. Это мобилизованные, контрактники, добровольцы. Но есть и неравнодушные люди в тылу, которые всеми силами помогают нашим бойцам выполнить тот самый долг. И чем крепче тыл, тем ближе победа. А она, безусловно, будет за нами. И сегодня мы идем в гости в штаб «Надежный тыл Башкортостана». Погнали. Юля, расскажите, пожалуйста, про штаб «Надежный тыл Башкортостана». Чем он сегодня занимается и какие функции выполняет? Добрый день, вы сегодня находитесь в нашем штабе, а здесь у нас аккумулируется вся гуманитарная помощь, которая собирается для бойцов, находящихся в зоне СВО. Тут и подарки для бойцов, тут и то, что мы изготавливаем своими руками. Это сети, свечи, сухие сублимированные супы, сухой душ. Все, что передают нам какие-то школы, садики, учреждения, нам помогают все неравнодушные жители нашей республики. Каждый боец, который находится в зоне СВО, может отправить нам заявку, посильно мы ее отрабатываем, а также передаем подарки. Если изначально в 2022 году, когда мы организовывались, мы создались как помощь для бойцов, то на сегодняшний день «Надежный тыл Башкортостана» – это помощь тем, кто хочет помогать. То есть мы помогаем людям помогать. Как бы это ни звучало, тавтологии, да, но на самом деле очень много людей, жителей нашей республики, хотят помогать, и мы помогаем доставить все это из рук в руки. У нас есть телеграм-канал, называется также «Надежный тыл Башкортостана», есть группа ВКонтакте. Они могут написать любому админу, присылают свои документы, это все остается у нас внутри, то есть у нас есть благотворительный фонд, потому что в любом случае мы должны отчитываться, да, как бы это ни звучало, и документы нужны. Они присылают запрос, мы смотрим, какие позиции мы можем отработать, в порядке живой очереди мы покупаем те или иные позиции и уже либо отправляем через республиканский гумконвой, либо волонтеры другие отвозят, либо они, когда приезжают в отпуск, приезжают и забирают отсюда. Вы помогаете людям помогать. То есть, как они собирают и приносят вам сами, да? Вот сегодня у нас объявлен День открытых дверей. Таких дней у нас довольно часто бывает. Сегодня у нас в Сипайлово с 5 до 8 будет также в клубе Ника. Детские центры, садики, школы, также центр СВО на проспекте Октября 85, они являются нашими точками сбора. Любой желающий человек, который может или хочет нам помогать, он может стать точкой сбора, говорит, вот да, по такому-то адресу я всегда могу принимать посылки. К нему приходят такие же люди, оставляют посылки. Это могут быть по запросу, это могут быть то, что он хочет передать. То есть это может быть какие-то средства гигиены, это может быть чай, кофе, можно просто письмо написать, которое очень сильно греет ребят. Поэтому нет маленькой помощи, помощь всегда нужна, важна, и ребята ее очень ценят. Так, это у нас для госпиталя. Маски. Такие понадобятся, может быть? Ну это, да, для госпиталя. Отправим все. Смотрите, у тебя звездный час, сегодня год. Сейчас снимает камера. Маленько чай, письмо. Давно не была у вас. Долго собиралась. Тут немножко постели, конечно, сказали, что не надо. Ну, сейчас мы еще одну формируем отправку, поэтому постельное белье тоже нужно. У нас несколько отправок в госпиталь будет, поэтому вот это все, что сейчас мы запишем, без проблем все это уедет. Просто очень много было. Ну, все. Так.
Я туда просто тоже приносила. Угу. Постельное белье. Там покупательница принесла. Я говорю, зачем, говорю, вы принесли? Бабушка, мама ее вязала. Ручная работа. Угу. Ну это все, да, отправим в госпиталь, Там конечно. Это мы здесь тепленько спим потом. Меня зовут Мария. Я являюсь как бы гражданским волонтером. Считаю как бы своей обязанностью, немножко помогать, потому что такая обстановка в стране. Нужно себя как-то, хоть даже по минимуму, но все равно стараться проявлять. Поэтому я считаю, мы каждый должны им помогать. Им там очень тяжело. А это вы сами собрали, у кого-то собрали, да? Нет, это все мое. Дома, получается, у нас в подъезде, 340 квартир, там тоже поставила коробку. Как-то люди, конечно, не очень, конечно, кто что может несет. Но так уж общими силами и сама стараюсь. В надежный тыл начала ходить с января 24 года. И вот немножко себя толкаю, помогаю. Спасибо. Спасибо большое. Юля, покажите, пожалуйста, что именно вы сами производите и что готовите для наших ребят, находящихся сегодня в специальной военной операции. Я сейчас вам покажу свечи окопные, сухие сублимированные супы. Также за вами тут у нас находятся и маскировочные сети. Сейчас зима, холодно, и окопные свечи как никогда кстати. Вот так выглядят наши свечи. Закладка картона идет у нас крестом, перфорация кверху, тонкой струйкой заливается горячий парафин. В несколько этапов. Мы используем здесь парафин П2, Т2 и воск. Для чего используется такой состав? Потому что мы не используем парафин НСУ, в нем есть, при горении он выделяет плохие вещества. Для нас важно не просто помочь, а не навредить. То есть ребята в блиндаже сидят, они дышат всем этим, и тогда они начинают дышать какими-то плохими испарениями. Для нас важно, чтобы это было безопасно, чтобы они не отравились. Одна такая свеча горит 6-8 часов. Можно не просто высушиться, да, а можно еду приготовить. Замечательно. Да, вот. То есть на сегодняшний день изготовлено 65 тысяч свечей. Мы занимаемся свечами с 22 года. Девочка у нас работает через дорогу в Институте химии еще в 22 году, когда начали это изготавливать. Была разная закладка картона, и уже и по отзывам от ребят оставили именно либо крест-накрест, либо снежинкой. Спасибо. Также наши девочки изготавливают сухие сублимированные супы. Нам очень помогает Алексеевский совхоз. Они передают нам ежемесячно тонну овощей. Естественно, всегда у нас есть обереги для ребят. Это все выполнено детскими руками. Замечательно. Ну как же без меда? Да, Башкирия у нас столица медом. Это у нас каша молочная. Здесь идет у нас сухое молоко, нам передают его Мелеузовский молочный комбинат, и также крупа, не требующая варки. Конечно, можно купить вот эту кашу, да, ее залить водой, но здесь она без всяких химикатов, без примесей, то есть только крупа, сухое молоко и сахар, тоже все отдельно кладется. У нас есть несколько видов супов, это суп-рассольник, лапша, борщ. Суп гороховый. Здесь в коробке несколько видов, то есть и каши, и печенье, и супы. Сухие сублимированные супы готовятся из вареных овощей, то есть овощи готовятся сначала, потом шинкуются и сушатся. Соль кладется отдельно. Все собирается по технологическим карточкам, чтобы всего было достаточно. Вот этот пакет на 5-литровую кастрюлю заливается кипятком, можно просто проварить, можно дать настояться. Ну, если добавить тушенки, будет еще лаврушек. И вот такие печенья. Это печенье бискотти, они жесткие. 3 месяца можно их хранить, да. Достаточно просто в чае помакать. Ну, понятное дело, что там с едой, в принципе, у многих нет проблем. Но когда тебе из дома приходит весточка, тем более с домашней едой, это всегда ребят радует.
Не совру, если вот скажу, что наши супы являются одними из самых лучших, потому что каждые ребята говорят, мы пробовали ваши супы, да, они самые-самые вкусные. У нас есть свой технолог, который проверяет каждый высушенный овощ на хруст. Я уже говорю, не слышу хруста безе, потому что однажды плохо было высушено, и вся партия, получается, испортилась. Поэтому, чтобы не допустить такого, еще раз говорю, не просто помочь, а не навредить, чтобы все было тщательно проверено, тщательно высушено. Также наши девочки, бабушки изготавливают вот такие маскировочные сети. По схемам ребята присылают нам свое местоположение, и уже по схеме мы изготавливаем для них сеть. Вот одна сеть, вот она такая огромная, 3 на 6. Мы изготовили уже 500-ю сеть, то есть каждый день бабушки без отдыха приходят плести сети. Также каждый желающий может присоединиться. Материалы все закуплены на народные средства, кто сколько может. То есть у нас нет такого, что вот нам приходишь, давай столько-то. То есть каждый посильно. Для кого-то и 100 рублей много, а кому-то и 10 тысяч это мало. Поэтому каждая помощь это важна, нужна, и ребята ее очень ценят. Конечно, безусловно. То есть перед тем, как изготовить сеть, вы сначала через интернет изучаете местность? Мы спрашиваем у ребят. То есть если в Белгороде и в Курске нужны белые сети, зимние, то в других направлениях, там Луганской, Донецкой, там снега нету, и они просят либо вот грязная осень, либо просто осень. Сейчас уже будет на весну мы готовимся, будет зеленый, ярко-зеленый, чтобы с листвой смешивалось. Поэтому все тщательно проверяется. И уже даже когда мы берем, ставим на очередь, мы смотрим, ну, грубо говоря, к марту будет готова ваша сеть. И они должны примерно знать, что в марте у них будет такая свежая листва, мы готовим свежую зелень. Тут у нас все вот прописано, там зимний, песок, каждый, видите, зелень, грязь. Вот опять-таки зелень, грязь. Осенью больше коричневого цвета. Очень много, сейчас вот у нас будет несколько направлений в разные госпитали, мы вот собираем, вот передали, например, здесь у нас лежит Дизар, подразделение новое готовится, поэтому все собирается. Это вот девочки передали, шьем и вяжем для наших, вот вы сегодня у них были. Вот здесь в коридоре, например, стоят. Тут у нас, например, инвалидные коляски. Это тоже нужно все для реабилитации. Это пленки передали, они нужны для блиндажей. То есть нет такого, что там бы не пригодилось. Чаще всего ребята забывают о таких мелочах, например, о шнурках. Здесь мы в любой момент, у нас порвались, мы можем их пойти купить. А там только в экстренный момент они вспоминают, что им необходимы шнурки. Ну, то есть они берцы свои завязывают, там же влажно, сыро, и они быстро рвутся. Поэтому на таких мелочах вот не нужно забывать. Вот опять-таки говорим о госпитале, да, вот такие подушки, это для конечностей. То есть все это подготовлено, это все поедет в госпиталь. Вот супы. Опять-таки просили в госпиталь холодильники, были закуплены неравнодушным человеком холодильники. Микроволновку принесли. Это все готовится в госпиталь. А это уже по запросу от бойца покупали грязевые колеса. Естественно, там грязно, там много, да, непроходимых мест, поэтому закупается в порядке живой очереди. Именно по их габаритам все покупаем, готовим. Опять-таки, если смотреть по каждому, да, у нас вот есть люди, которые передают канистры. Эти канистры они используют для воды. Естественно, там с водой сейчас проблемы, сами прекрасно знаем. Поэтому есть у нас возможность передать, пожалуйста, все, что у нас там свободное, мы можем передавать. Вот по запросу опять генераторы закуплены, тоже все для отправки. Саперная лопата, гвозди. Все это покупается, еще раз повторюсь, да, на народное средство, кто сколько может, столько передает. Детские сады очень помогают, школы, садики, вот это вот газ, вот они зимой всегда очень необходимы, да. Ну что уж говорить зимой, даже кушать приготовить летом и осенью всегда необходимы. Это вот мы отрабатываем сейчас список именно для госпиталя. Нам помог неравнодушный предприниматель, он перевел нам 500 тысяч рублей, именно перевел с такими словами, чтобы мы помогли раненым.
Как раз-таки в госпитале все это было закуплено по запросам. Они присылают списком, и мы уже отрабатываем. То есть по количеству. Также и формируем аптечки. Вот, например, закуплены у нас тактические аптечки. Мы их будем формировать. Все необходимое. То есть и одеяла будут спасательные, и турникеты, и ИПП. Все, что необходимо, все, что требуется, все будет уложено. Вот это вот все вот собирается в госпиталь. Вот мы это все подготовим, видите. Как вот мы в курсе, Да. вы ездили недавно туда с гуманитарной помощью от штаба. Надежного тыла Башкортостан. Я супруга военнослужащего. Мой супруг находится в зоне СВО с первых дней. Недавно ездил к своему супругу, отвозила гуманитарную помощь. Командир войсковой части вручил благодарственное письмо надежному тылу. Спасибо им огромное за поддержку наших бойцов. Спасибо вам большое, вашей команде, надежному тылу Башкортостана, за поддержку, за патриотизм, что вы согреваете наших ребят, что оказываете такую хорошую помощь. Спасибо вам большое. Наши ребята должны знать, что они за нас там, а мы за них здесь. Что за их спинами крепкий, надежный тыл. Ребята, мы с вами. Победа будет за нами. Башкортостан, алга.